Καλησπέρα, καλησπέρα, καλησπέρα. Τι κάνετε, πώς είστε? Ζέστη πολύ σήμερα, μπορώ να πω. Υπερβολική ζέστη. Πώς είστε, πού σας βρίσκω, πού σας πετυχαίνω? Ναι, ημέρα, νομίζω Τρίτη είναι σήμερα. Τρίτη είναι σήμερα, αν δεν κάνω λάθος. Χαθήκαμε κάνα 2-3 μέρες, αλλά δεν πειράζει. Τι κάνετε, πού είστε? Δύσκολη μέρα χθεσινή. Πάρα πολύ δύσκολη και απελπιστική, θα έλεγα. Σήμερα έχει Chernobyl Light, όπως βλέπετε και στον τίτλο. Θα παίξουμε το υπόλοιπο κομμάτι της ιστορίας, ελπίζοντας ότι θα το τερματίσω, ελπίζω κάποια στιγμή. Πού σας βρίσκω εσάς, πού είστε? Εγώ Θεσσαλονίκη, κλασικά, προσπαθώντας να μπω σε μια σειρά ακόμη. Ακούγοντας την καταθλιπτική μουσική του Chernobyl Light και θρηνώντας τον κατεστραμμένο μου σκληρό από χθες. Εσείς, τα νέα σας, πριν αρχίσουμε, πριν να μπω στο κομμάτι του παιχνιδιού και το πάρουμε μπρος, βλέποντας πώς θα πάει. Σήμερα κάνα 2 ώρα το βλέπω να παίζω. Έκανα καφέ, έκανα ζεστό καφέ παρόλη τη ζέστη. Και λέω, καλή φάση θα είναι για να ανάψω και μία πίπα. Αν και πιο πολύ έχω όρεξη να σας πω τον καημό μου και τον πόνο μου, αλλά θα σας το πω παίζοντας. Oh, ευχαριστώ για το follow, ευχαριστώ πάρα πολύ, Fragilities. Πάνω που άρχισα να ετοιμάζομαι να αφομοιώσω τον καημό μου το χθεσινό. Cheer up, ευχαριστώ. Τι κάνετε εσείς καταρχάς, δεν μου λέτε, δεν σας βλέπω ενεργούς από κάτω. Λοιπόν, χθες που λέτε ήταν δύσκολη μέρα πριν να ξεκινήσω, θα σας τα λέω. Έχασα 15 χρόνια ζωής περίπου, κυριολεκτικά 15 χρόνια ζωής. Για κάποιο λόγο ο τελευταίος σκληρός που είχα ως backup και ως αρχείο με ό,τι είχα μέσα, τον έχω εδώ πέρα, προσπαθώντας μπας και καταφέρω και σώσω τίποτα, αλλά δεν το βλέπω, αποφάσισε ότι θέλει να παραδώσει το πνεύμα. Με αποτέλεσμα, χωρίς προειδοποίηση, χωρίς οτιδήποτε, πήγα απλά, λέω, όπα, κάτσε, θέλω να δω κάτι στο τέτοιο. Λέω, κάτσε να φορτώσω στο φλασάκι για να βάλω στην τηλεόραση να δω το Chernobyl, μιας και είμαστε στο θεματικό του Chernobyl Light, και ανακαλύπτω ότι δεν φαίνεται πουθενά. Πού είναι ο σκληρός, εδώ σκληρός, εκεί σκληρός, πουθενά ο σκληρός. Ήταν εξωτερικός, με αποτέλεσμα να τον κάνω, να τον ανοίξω. Εδώ μέσα ήταν, για να σώσω το δίσκο, γιατί ξέρω ότι όλοι οι εξωτερικοί έχουν ένα εσωτερικό δίσκο, τον οποίο είναι κουμπωμένος εδώ πάνω, εδώ είναι η πλακέτα κανονική. Όλοι οι εξωτερικοί σκληροί έτσι είναι, έχουν ένα εσωτερικό μέσα, πάνω σε κύκλωμα. Ζωρίστηκα και λέω, μπας και καταφέρω, γιατί ήξερα ότι καμιά φορά μπορεί να είναι και οι πλακέτες ελαττωματικές. Τις περισσότερες φορές είναι οι πλακέτες ελαττωματικές και πεθαίνουν πολύ πιο γρήγορα από τους σκληρούς. Οπότε εσείς μπορείτε απλά να τους σώσετε πολύ πιο εύκολα από ό,τι πιστεύετε, ρε παιδί μου. Αλλά τελικά μάλλον ήταν σκληρός. Με αποτέλεσμα 4 τέρα αρχείων να πάνε υπερπίστευση και πατρίδας. Χωρίς καμία ένδειξη εντωμεταξύ, χωρίς τίποτα. Ο σκληρός δουλεύει κανονικά μέχρι προχθές. Χθες. Ό,τι τσίκα τα τελευταία φορά. Και κάπως έτσι θρυνούμε σήμερα προς τιμήν του χαμένου μας σκληρού και των χαμένων μας χρόνων. Θα κάνουμε το σημερινό live. Οπότε πάμε να μπούμε, να μην καθυστερούμε. Continue. Я знаю, что ты хочешь поступить правильно, но разве это не пустая трата времени? Обычно ты не даешь своим эмоциям взять верх над тобой. В зоне полно старых советских бункеров и прочих памятников старины. С чего бы Нар ими интересоваться? Та лей винота и Татьяна... Люблю, пос Лене, так же.
Και στο θέμα μας, τι πιο ιδανική κούπα από, τι λέει εδώ, μισό λεπτό, δεν φαίνεται κιόλας. Never suffer, βασικά suffer. Anyway, day 14 στο δάσος. Αυτό το δάσος, το καψερό, το έχω κάνει δεύτερο σπίτι, εν τω μεταξύ σε αυτό το παιχνίδι. Να δούμε που πρέπει να πάμε. Εκεί πέρα πρέπει να πάμε, αλλά προφανώς ποιος σοβαρός άνθρωπος πάει μόνο σε ένα μέρος. Προφανώς όχι εγώ. Μη σου γάρι φάλωστα αυτή. Λοιπόν, άκου να δεις. Πραγματικά δεν έχω όρεξη για τέτοια. Άιντε. Πάλι ο αλήτες. Я в рыжем лесу. Отлично. Теперь смотри в оба и не пропустишь его. Не-не, сигура. On my way. Το sound design του παιχνιδιού είναι εξωτροπές. Θα μπορούσα να πω. Νέκρα παντού, δεν υπάρχει τίποτα να πάρω. Κουράστηκε και πάει για save. Που σημαίνει ότι θα τον πιούμε σύντομα. Ω, απ' τι τούτο το θρύψαλο. Προφανώς θα equip το γαμάτο μου πιστόλι. Με το στυλέτο ρε θα σε φάω γάμο το σπίτι σου μέσα. Sorry, βρίζω. Αλλά είναι η συγκίνηση. Λαθήκαμε τελείως. Α, και πόρταλ εκεί, όλα τα καλά παιδιά. Μια οικογένεια είμαστε. Δεν είμαστε. Εν τω μεταξύ αυτό το παιχνίδι κυριολεκτικά μου έχει γίνει καημός. Απ! Τι λέει ρε φίλε, και λέω level, μα ποιος είμαι. Μήπως είμαι ο check-tick now. Τι έχει εκεί πέρα, το δέχομαι, I do. Οπ, I accept. Οπ. Ας κάνω και ένα save. Δεν μιλάτε όμως σήμερα, δεν σας βλέπω πολύ ομιλητικούς. Ω, μπήκε με στην τρύπα του. Τα τι αναμαλή εδώ. Εν τω μεταξύ ποτέ δεν έκανα upgrade το τέτοιο και είναι χειρότερο από ό,τι πίστευα. Α, εκεί μπροστά είναι στην πύλη, οκ. Okay. Κουράστηκε. Γάρς. Ρε παιδιά! Καλά ρε μπρο. Они вас больше не побеспокоят. Чё, крутой парень?
Молодцом. Хорошо. Обычно эти козлы так далеко не заходят. Скрыть не боятся. Спасибо, мы бы и сами управились. Спасибо, Ада. Хоть руки марать не придется. А теперь. Καλησπέρα σε όλους όσους μπήκατε τώρα. Βλέπω μαζευτήκαμε σιγά σιγά. Ναι, Χένιο, πού είσαι, πού γυρνάς. Καλησπέρα. Μανιτάρια. Από μανιτάρια άλλο τίποτα σε αυτό το μαγαζί. Η ραδιενέργεια χτυπάει φουλ. Θα πάμε στο ελικόπτερο. Το έχω μπανίσει καιρό αυτό το ελικόπτερο. Οπ, τι έχω εκεί, χόρτα. Αλήθεια τώρα. Όχι, όχι, μη φτύνεις αίμα. Έλα, σε έχω, σε έχω. Σε έχω, δε σε έχω, μα το Θεό. Και είμαι στο έλεό σου. Όλα καλά. Ωπ, ένα χορταράκι. Μη βαριά να στενάζεις. Έλα, ούτε ορτιόμουν να ήσουν, δηλαδή, πραγματικά. Ωπ, καλησπέρα, καλησπέρα. Πού είσαι ρε, Άγγελε, τι λέει. Πώς πας, αγόρι μου, τι λέει. Самён! А, рад тебя видеть, Григор, мой товарищ по оружию! Кушай, хочу... бро! Я хочу обменять патроны на металлолом. Φθηνό είναι. Καλά τα δίνει. Тебе удалось найти что-нибудь ценное? Взгляни, сынок. Back out. На встрече. На встрече. Ωραίος. Κούρεσαι. Άμισε τα. Πώς τα περνάς ρε. Και ρε έχουμε να τα πούμε. Ας βγούμε εδώ. Δουλειά, σπίτι, δουλειά. Πού δουλεύεις τώρα?
Ага, папарья, бля. Άντε ρε, ωραίος. Λέσχια, κάμισε το. Όλη μέρα εκεί θα είσαι. Φαντάρια, έχεις τουλάχιστον για προσωπικό να σε βοηθάνε. Кто знает, что Нар теперь с тобой сделает? Лучше тебе не знать, что они для тебя приготовили, любимый. Тебе нужно срочно выбираться отсюда. Думай, Игорь, думай. Думай, Игорь, думай. Думай, Игорь. Катя, эхте, эбдефахте. Раскалывается. Раскалывается. Мотать керосика эти. Нужно найти генератор портала. Игорино. Татана Малиева. Я знаю, что ты хочешь поступить правильно, но разве это не пустая трата времени? Обычно ты не даешь своим эмоциям взять верх над тобой. В зоне полно старых советских бункеров и прочих памятников старины. С чего бы Нар ими интересоваться? Найса, Татьяна Малиева. А теперь Татьяна Малиева. Έλα ρε τώρα, ένα λεπτό πριν και σε βγάζει εδώ, αν είναι δυναμόν. Πραγματικά. Рад тебя видеть, Григор, мой товарищ по оружию. Хочешь поменяться? Όχι, δεν θέλω, ευχαριστώ. До встречи. Όλα καλά. Татьяна Малиева, Μαΐας. Λοιπόν, πάμε τώρα εκεί. Ольга, я нашел вход. Есть охранников. Они наверняка где-то поблизости. Ясное дело. Где им еще быть? Метрию. Πολύ μέτριο. Πάρα πολύ μέτριο.
Από εδώ συνήθως δραπετεύω. Από αυτά τα όμορφα. Τι σαγνίζεις Ρώσος, γλουγλουγλουκ. Ольга, я нашел какую-то контрольную панель. Похоже, она открывает двери камер. Подожди, разве не лучше проверить камеру, прежде чем открывать ее? Эй, пацан, а ты что тут делаешь? Детям здесь не место. Это уж точно, дед. Выпусти-ка меня, пока охрана не вернулась. Как тебя зовут, парень? Я Глеб, и я ничего плохого не сделал. Выпусти меня, а то мой дядя тебя знаешь, как наваляет. О, ты давай полегче, шкет. Я не шкет, мне уже 10. Для начала расскажи, как ты здесь очутился? Что это за место? Я собирался навестить дядю. Он должен был встретить меня. Вот он Артемка. За мной приехал черный фургон. Внутри сидели два огромных мордами. Они сказали, что отвезут меня к дяде. Дали банку колы. Обычно после колы ничего такого не бывает, но тут мне захотелось спать. Проснулся я тут, но я не боялся и не плакал. Ну, может, чуть-чуть. Я уже почти взрослый. Один раз я почти убежал. Но эти дурацкие охранники меня поймали и посадили назад в клетку. А мисс это. И один из них сказал: еще раз попробуешь удрать, пожалеешь об этом. Каймем, Костя. Воняют и какают везде. Ты самый храбрый маленький мальчик на свете. Глеб. Я же тебе сказал, я уже не маленький. А кто твой дядя? Какой-то начальник? Ну да, он тут самый главный. Когда узнает, что со мной случилось, головы полетят с плеч. Он всегда так говорит. Интересно. Твой дядя военный? Он был в армии, да, как мой папа. Но мама и папа сейчас на небе, и дядя обо мне заботится. Мне жаль, что так вышло с твоими родителями. Так он солдат, да? Он работает над чем-то важным, по заказу очень важных людей. Но я не знаю, что это значит. Тебе бы в разведку, приятель. Враг от тебя ничего не добьется. Я хочу тебе помочь, Глеб. Но сначала задам пару вопросов. Ладно? Ладно, ладно. Ладно. Ну, поскорее, пока охранники не вернулись. Ненавижу их. От них воняет луком и лекарствами. Какими лекарствами? Не знаю. Мой дядя тоже такие лекарства пьет. Говорит, это от нервов. Всегда носит небольшую фляжку с собой. Воняет ужасно. А, понятно. Такие лекарства. А, алкоголь. Эти люди. That kind of medicine. Делали тебе больно? Давали тебе что-нибудь? Таблетки или, может, уколы делали? Нет. Только накричали, когда я попросил меня отпустить. Тебя не просили залезть в странную машину? Не давали тебе зеленые кристаллы? Нет, ничего такого. Любопытно. И ты понятия не имеешь, почему тебя тут держат. Они сказали, мной можно жонглировать. Ой, нет. Коллатерал. Шаржировать? Что-то в этом роде. Шантажировать? Наверное. Я такого слова не знаю.
Они сказали, мой дядя знает, что я здесь и скоро приедет навестить. Но я думаю, они врут. Бедный мальчик. Тяжело тебе пришлось. Эля, кисти, все хальма. К дяде. Не, это свой тиш. Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Скоро пойдем, малыш. Дай мне подумать минутку. Ладно. Пора вытаскивать тебя отсюда. Спасибо. Я скажу дяде, что ты хороший человек. Никто не заслуживает сидеть в клетке. Надо помочь ему, Игорь. Игорь, подумай еще раз. Ты ведь понимаешь, что здесь для мальчишки безопаснее, чем посреди зоны. Прямо все равно, прямо меня апофасе идти. Тогда я хотел на то, а прямо надо на фишу и ой. Περίεργα πράγματα. Εσείς θα τον αφήνατε ή όχι, τι λέτε? Τον απελευθερώσουμε? Εγώ λέω να τον σώσω. Πώς το είπαμε το παιδί? Τώρα βέβαια, μπορεί να μας επιτεθεί και να μας σκοτώσει, έτσι γίνονται τα ωραία. Δεν είναι τυχαία που τον κλειδώσαν εδώ πέρα. Δεν βλέπω και πολύ βοήθεια πάντως. Γάμισε το γιόλο, κάνουμε ένα save καλού κακού. Ας το σώσω το παιδί, το πολύ πολύ να τα... Как эта штука работает? А дальше что, Игорь? У тебя есть... Выпусти волчонка! Нельзя оставлять! Ребенок должен остаться в бункере. Пускай он заложник, но он попросит безопаснее, чем снаружи. Как насчет того, чтобы отправить его к Матвею? Там детям не место. Каждый в поселке должен уметь сразу. Почему ты, не знаю, просто не откроешь этот свой портал и не... От... Я думал об этом. Слишком рискованно. Вот я и говорю. Оставь его там, где он есть. Глеб. Τώρα εγώ έχω μπερδευτεί, έχω σκαλώσει, γιατί θέλω να ξέρω αν θα βοηθήσει να τον σώσω ή όχι. Ας το σώσω γιόλο, δεν αρέσει. Γιόλο, let's save the kid. Ольга, я отправлю мальчишку в твой поселок. Надеюсь, ты все хорошо обдумал. Ему да придется очень быстро повзрослеть. Поблажек не будет. Я рос на улице, я был младше его и нормальным человеком. Шуста, не. Нет, малой, храбрый. Поселок единственное... Καλώς! Здесь неподалеку есть поселок, Глеб. Укрепленный. Там много людей. Они как солдаты, но на нашей стороне. Они тебя защитят. Скажи, что тебя прислала Ольга. Как думаешь, сможешь сам добраться? Без проблем. Я получил значок за спортивное ориентирование. Был лучшим в команде.
Μπράβο. Τώρα αισθάνομαι καλά. Έζησα ένα παιδί. Έλα ρε Όλγα. Γιατί καλό. Θέλεις να το δεις. Εχμάλωτο το μικρό μας φίλο. Γλιτώσαμε και τους εχθρούς από εκεί, οπότε... Άρε, Όλγα. Μη με θυμώνεις, Όλγα. Οπότε πάμε σπίτι. Μαμ, μπρο, σε χαιρετώ. Άντε, να προνάς καλά. Και να προσέχεις εκεί έξω, ε. Οκ. Και να μην παίρνεις χαραμέλες από αγνώστους. Κι εσείς το ίδιο. Δεν είναι καλά τα πράγματα αυτά. Ну да чего странно, а? Обнаружить секретную тюрьму НАР в такой глуши. Да уж. Похоже, не стоит игнорировать такие зацепки. Если бы не вы с Матвеем, мы бы никогда не нашли этого места. Не стоит благодарности. Я рада, что ты спас мальчика, правда. Хочу, чтобы ты знал об этом. Мне сказали, что он добрался до поселка без приключений. Я все еще думаю, что нужно было поступить иначе, но... У тебя не было времени, подумай. Но в следующий раз прислушайся ко мне, ладно? Ναι, σίγουρα. Ω, ναι. Καλό όντως. Λοιπόν... Μια μεριδούλα, εγώ θα φάω δύο μεριδούλες. Γιατί δεν είμαι και είστε καλά από το τελευταίο διάστημα, οπότε... доносится из нашего радио. Да уж, дружище, в гопники Гопник. Ты совсем не годишься. Но ничего еще поймешь. Но ты же здесь родился. Как ты можешь этого не знать? Не забывай, что я много лет провел в Великобритании. Джеймс, сука, Бонд. Ну, ты помнишь. Ага, ты явно пропустил пару важных событий. Последнее звучит особенно зловеще. Ты, я смотрю, не любитель музыки. Я обожаю музыку. Не передать Сибелиус. Рахманинов, Стравинский, Прокофьев, Шостакович, даже Вивальди. Едрить тебя в конце! Иногда... Нужно срочно исправить эту ситуацию! Послушай, секс, квас, хардбас! Хардбас, Рафиле, гамай это хардбас. В этом я не... Миша, ты всякое повидал. Меня выживать в зоне. Говно вопрос. Это ты очень круто придумал, Игорь. Хардбас. Споры приготовления травок, Игорь. Не-не-не. Аде. Дэн эхо та скиллпоинт, бро. Только прямо сейчас я не могу. Ну, Ливьер, если ты милас. Тихело. О ком-то. Что ты думаешь, значит? Пока не знаю. Своеобразный? Ну, не исключено, но много знает Анар. Ты думаешь, его несуразный? Может быть. Шел бы он с этим чувством. За все годы на войне нюх на людей, вот. И он мне... Нюх, говоришь? Но если таракан поставит под угрозу нашу...
Για να το φτιάξουμε τίποτα. Θα ήθελα έναν θρόνο από αυτό, είναι η αλήθεια. Αλλά, εντάξει, αυτά είναι υπερβολές θα μου πείτε, αλλά... Έλα τώρα, δεν έχουμε κάνει καλπάρτς, αν είναι δυναμόν. Βάλε ένα καναπέ. Ωπ, άρε κανά παιδιά. Να φτιάξουμε όμως και τίποτα σοβαρό, ε. Таракан. Держись подальше, открыв мышонок. Разумеется. Самолет понесет, понесет, а потом... Но, мам. У меня... Мам. Куда? Мам. Озерск? Красивый, подожди, когда больше... Твоя мама... А потом... Мама... Мне вообще... Привет, таракан. О? Отлично. Я готов. Отлично, лаврату кордатам, whatever it says. Авто тут попо, та русика. Мышонок, я усовершенствовал твой КПК. Сканер теперь расходует меньше энергии и быстрее заряжается. Пригодится, когда будешь искать, чем перекусить. Пойдем на охоту. Пока будем учиться. Заодно и пополним припасы. Используй КПК. Чтобы выследить и подстрелить мелкую дичь. Пам, апгрейд. На как нам эти ки эксо, а? Ти орея, по фата не жои мас. О, фак. Ωραία, φίλε μου, καλός.
Ταρακάν, έχει ρίσκει μου τη δίνει τώρα όμως, μπρο. Αφού σκοτώσω όμως ότι υπάρχει σε χλωρίδα και πανίδα. Λάντε με σάνεκ. Εντάξει, όλα καλά. Πάμε πίσω. Ты умеешь постоять за себя, мышонок. Отлично, отлично. Крысиный король и не подозревает, с кем связался. Или связалась. У тебя есть минутка? О чем думаешь? О старушке, которую я когда-то знала. Ее звали о революции 1900, о муже погибшем. Ничего себе. Не принято, я совсем не понимаю. Mechanical Parks York. Βασικά τα έχω φτιάξει όλα σχεδόν σε αυτό. Μην έχω μόνο τα pins. Τώρα Starmor. Μπορώ να φτιάξω τίποτα, τίποτα. Α, έχω ρε. Έλα εδώ ρε να σε φτιάξω. Есть минутка, Игорь? Конечно. Я тут подумал про того безумного баб... Таракан. Ага. Он там кое-что сказал, и теперь я думаю, что... То есть он не просто сумасшедший техношаман? Смешно. Но да, я считаю, что для него, когда я был в Бутырке, я видел там мотавших с рук. Они рассказали, что раньше... Ну подумаешь, психушка и психушка, ага. В первую очередь так защищались системы. Руководство хотело дать понять всем вокруг, что только сумасшедшие. И в самом деле сумасшедшие какие-то. Да был как-то слушок об одном важном человеке, который... Но не успел, правда. Его упекли в психушку. Правда? И кто... А хрен его знает. По официальной версии у него был... Скорее всего, мы никогда не узнаем, кто это был. После лобот... Давай снаряжение перетряхнем. Перетряхивай сколько душе угодно. Όταν για όλα
Χρειάζεσαι μανιτάρια, ρε φίλε. Как дела, профессор? Давай снаряжение перетряхнем. Перетряхивай сколько душе угодно. Έχουν πλάκα άμα το, με οι Ρώσοι. Να το φτιάξουμε αυτό. Снаряжение. Перетряхивай. Ωραία, τελειώσαμε από εδώ. Δεν βλέπω κάτι άλλο, οπότε πάμε. Hard Bass. Θα δούμε καμία ταινία. Αυτό το είδαμε, εντάξει. Αυτό θέλω άλλο ένα τουλάχιστον για να τρέξει το simulation, γαμώ το. Ας το τρέξω, δε γάμια τη γιόλα. Τώρα πάμε να μάθουμε τι γίνεται. Σας θέλω εδώ. Κλασικά πράγματα. Καλησπέρα όσους μπήκατε τώρα. Βλέπω έχουμε αρκετά άτομα. Θύμιο Rainbow παίζει στάνταρ, δεν υπάρχει περίπτωση. Да, товарищ, мы думаем, что объект может пролить свет на все загадки. Да, нулевой пациент. Она была беременна, всего пара недель. Да, мы тоже этого не ожидали. Нет, она не говорит, кто отец. Если верить данным наших друзей из КГБ, есть два кандидата. К сожалению, один из них уже мертв. То педы. То педы. Άρα δεν πέρασαν 30 χρόνια. Ή η Τατιάνα ή το παιδί. Οκ. Конечно, товарищ, мы приняли все меры для обеспечения безопасности Амалиевой и ребенка. What? Нас это тоже интересует. Возможно, мы стоим на пороге великого открытия. Да, да, я буду держать вас в курсе. Господи, Таня, была беременна от меня? И это она была нулевым пациентом? Они с самого начала использовали ее для своих экспериментов. Είναι ο Στάλκερ, είναι ο Νάιτ Στάλκερ, στάνταρ, στάνταρ. Εντάξει. Οκ.
Мой птенчик, мой милый малыш. Скоро ты увидишь голубое небо, луга, услышишь звуки океана, ощутишь запах сосен, почувствуешь тепло солнца на своем лице. Ты особенный мальчик. Тебя ждет светлое будущее. Я очень хочу, чтобы ты оказался как можно дальше отсюда и был счастлив. То блекуне пали. Не бойся, я всегда буду рядом с тобой, в твоем сердце, в твоих воспоминаниях. Найди меня там. Пора, нужно торопиться. Я люблю тебя, малыш. Мамочка тебя очень любит. Прощай. Таня была здесь пленницей. И ее ребенок. Кто-то забрал его. Окей. Да, это прискорбно. Мои люди этим занимаются. Прискорбно? Да это полная жопа! Как вы это допустили? Если кто-нибудь узнает... Следи за языком, товарищ. Я в Афганистане воевал, когда ты еще пешком под стол ходил. У мальчика был сильный аутизм, он даже не разговаривал. Готов поспорить, он валяется где-то в канаве. Так это их автожимо. К тому же он не мог сбежать сам. Кто-то ему помог. То есть это был кто-то из своих? Слишком рано делать выводы, но да, я думаю так. Значит, шпион! Агент ЦРУ! Вам в КГБ везде шпионы мерещатся. Видимо, поэтому у вас арестов столько. Саддам вот-вот вторгнется в Кувейт. Уверен, у ЦРУ есть дела поважнее вашего исследования. Нет, это не ЦРУ. Это кто-то ближе. Ничего, я выясню, кто. Генерал, я хочу извиниться за свой тон. Я, правда, благодарен вам за вашу работу. Без вас бы мы не справились. Проект «Дуга» и наши исследования. Они могут оказаться важнее ядерного оружия. Даже важнее космических войн. Έχει γούστο να κάνεις ταρακάν. Να λαθούμε. Είναι καλό. На кону стоит многое. Можно сказать, будущее нашей Родины. Я уже поговорил с другими членами партии и... Товарищ, я скажу прямо. Советский Союз уже трещит по швам, и вряд ли его распад можно предотвратить. Я не ученый, но достаточно повидал, чтобы понимать это. Но вот Чернобылит, напротив, может стать ключом к нашему будущему. Мы должны сделать все возможное, чтобы подготовиться к нему. Значит, Таня родила мальчика, и он сбежал.
так, я не могу. Соберись, Игорь. Похоже, КГБ хотел активизировать опыты с чернобылитом. Возможно, они надеялись, что полученные данные смогут продлить жизнь Советскому Союзу. Очевидно, у них ничего не вышло. Nice. История είναι ωραία. История είναι πάρα πολύ ωραία. Άρα, Γκόρ, τι τραβάς κι εσύ, μάλιστα. Я готов продолжить дело великого крысал. Есть минутка, партнер? Слушаю. Я умею делать небольшие... Да, полез. Но мне нужно, чтобы ты собрал пластид, оставшийся после операции с радаром Дуга. Кажется, дело стоящее. Я человек практичный. Херни не предлагаю. Я собрал первую бомбу, когда мне было... И как же такое... Готов? Конечно. Я отмечу здание на... Гормитекс канал задыхни фаца, эти. Я перемелю на двум места options. Αυτά θα ήθελα να τα βλέπω. Ну, чего ждем, партнер? Α, εκεί θα πάω εγώ. Τι έχουμε εδώ, food drop in Pripyat Central. Ξέρεις 100% να μείνεις στο σπίτι. Έτσι πάμε. Πάμε να δούμε τι... Θα δούμε. Взрывчатка? Я всегда знала, что в тебе есть что-то взрывоопасное, профессор Хименюк. Хименюк. Только будь осторожен, дорогой. Иногда ты помогаешь кому-то, а потом приходится за него отвечать. Татьяна έχει πεθάνει σίγουρα, αλλά έχει ένα παιδί με τον Ιγκορίνο. Αλλά δεν βλέπω φως να τελειώνει ποτέ. Κάτι μου λέει ότι θα είναι σαν το... Πώς το λένε? Έλα τώρα με το Σέπαρτ που πρέπει... Ή να μην πάω στον άλλο, στο άλλο μέρος του χάρτη προφανώς, γιατί όχι, ε. Сашко, я на месте. Да ты без проблем найдешь его. Одноэтажное здание на границе Ока Москвы. Кажется, я знаю, где это.
Ήταν ωραίο αυτό. Ας κάνουμε και μια σούπα. Από πού να πάρω, παιδιά? Κάτσε, κάτσε, κάτσε. Όπα, όπα, όπα. Δεν μπορούμε να πάμε από πουθενά. Να ανέβω από το δρόμο. Ας πάω από το δρόμο. Για να τα save είναι λίγο ασύγχρονο. Φτωχολογιά, τίποτα. Αι, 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 Πέρτο Ρίκο. Πού είσαι γάμο το και δεν σε βλέπω. Και φωνές ακούει και τα πάντα όλα ακούει. Крысы?
sorry για τα πράγματα, αλλά θα μπορούσαν και χειρότερα. Сашко, я нашел коробку, но она... Вот дерьмо! И что теперь? Без взрывчатки я могу... В смысле? Детонатор у тебя! Это еще зачем? Чтобы отправить этих гаденыш... Притормози! Я не питаю тайной любви к крысам, уж поверь, но это просто глупо. Меня достала твоя привычка искать неприятности... Жалко! У тебя вообще мозги есть? Да забей! Как можно было до такого до... Это не настоящий детонатор, болванка! Я просто решил тебя подколоть, профессор. Поверь, я не стал бы рисковать жизнью, но тебе все равно придется тащиться в другой... Ну-ка стоять! Ты? Помоги мне, друг. Татьяну? О, жаль, твоя подружка. Ах, любовь! И что? Ой, Евгений. Ты вроде говоришь, что у тебя, что-то там... Один пою. Договорились. Держи. Это тебе. Мне пора идти. Братва Фурова! Игорь! Με λένε Γευγένη. Ακούω hard bass. Προφανώς γιατί να μην είχε ραδιενέργεια εδώ, δεν καταλαβαίνω. Сашко, я нашел здание, но тут полно бойцов НАР. Похоже, они знают про тайник. Есть идеи? Говнюки. Наверняка они меня еще раньше выследили. В следующий раз предупреждай, будь любезен. Ты совсем разберешься, дружище. Не надо себя недооценивать. Спасибо, но... Связь прерывается. Сигнал пропадает. Игорь, помехи! Сашко! Сашко! Черт!
Έλα μωρέ τώρα. Hard bus. Твои поиски подходят к концу. Кто знает, что Нар теперь с тобой сделает? Лучше тебе не знать, что они для тебя приготовили, любимый. Тебе нужно срочно выбираться отсюда. Думай, Игорь, думай. Думай, Игорь, думай. Дай мне дулевите. У ένας πιο παλαβός από τον άλλον σε αυτό το παιχνίδι. Κυριολεκτικά όμως. Раскалывается. Где я? Нужно найти генератор портала. Я что там лед. Взрывчатка? Я всегда знала, что в тебе есть что-то взрывоопасное, профессор Хименюк. Татьяна Валеева. Только будь осторожен, дорогой. Иногда ты помогаешь кому-то, а потом приходится за него отвечать. Привет, Татьяна Валеева. Πόσο μου αρέσει τα ρωσικά νόματα. Μπορεί να είναι αστεία, αλλά είναι πολύ ωραία. Γεμίζει το στόμα σου όταν λες το. Πόσο μακριά είμαστε. Πόσο μακριά είμαστε. Oh fuck yeah, I want to be there. Άνετος, μην άγχα. Χριστέ μου, ήθελα να το δω αυτό. Όλα καλά. Δηλαδή θα πεταχτεί κανένας στάλκερ και θα πει όπι εδώ είμαι. Θα πω όπι εγώ εδώ είμαι. Με ένα καλό καπτό όπως αυτός γνωρίζει πάρα πολύ και δύσκολες καφές τώρα. Και βαριέμαι να πάω να φτιάξω καφέ.
обнаружил эхо недавней червоточины. Она приведет меня к нему. Έλα μωρέ, δεν έχω δυνατά όπλα. Έλα τώρα. Μη σε αφήνει καθόλου, σε φτιάξω. Кто знает, что Нар теперь с тобой сделает? Лучше тебе не знать, что они для тебя приготовили, любимый. Вам тебе нужно срочно выбираться отсюда. Думай, Игорь, думай. Думай, Игорь, думай, Игорь. Скоро, вот и песня, горма, да. Нужно найти генератор порталов. Я думаю, так себе сахи, на 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 атома. И мне дыхнет, что мону 2. Ты ξέρω τι наркотика παίρνει. Η αλήθεια. Λοιπόν, πάμε load. Что το save κάπου εδώ πέρα. Έχουμε να φτιάξουμε πράγματα τώρα. Και να βγούμε, γιατί τα πράγματα δεν σπανά. Я всегда знала, что в тебе есть что-то взрывоопасное, профессор Хименюк. Только будь осторожен, дорогой. Иногда ты помогаешь кому-то, а потом приходится за него отвечать. На последнюю известную позицию. Алифья, рефиля. Это лишь вопрос времени. Ты вовсе не такой незаметный, как тебе кажется. Покажись. Και να δεις που είναι ο γιος του Στάνταρ, δεν είναι Star Wars team. Посмотрим на что ты способен. Зачем ты вернулся? Это плохо для тебя. Я смотрю, у тебя полно сюрпризов. Эй, φεύγεις. Αυτό ήτανε. Έλα ρε, έλα κοντά ρε μπρο. Γιατί φεύγεις? Ωστ. Πάμε όμως έξω γιατί τα πράγματα είναι άγρια εδώ μέσα.
Όσο στοίχημα θέλετε ότι είναι ο γιος, σας βάζω. Ανετότατα όμως. Ανετότατα όμως. Μπα, ξημέρωσε. Όπλα δεν βρίσκω καλά. Και προφανώς ένα μπουκάλι βότκα το χρειαζόμασταν. Έλα λίγο ακόμα, τόσο δάρε, τόσο δάρε, τόσο δά. Твои поиски подходят к концу. Кто знает, что Нар теперь с тобой сделает? Лучше тебе не знать, что они для тебя приготовили, любимый. Тебе нужно срочно выбираться отсюда. Думай, Игорь, думай. Ах, Татьяна Валеева. Глава? Эксу ки глава, эти. Где я? Нужно найти генератор порталов. Ромат? Взрывчатка? Я всегда знала, что в тебе есть что-то взрывоопасное, профессор Хименюк. Правильно, приятно, Татьяна Малева. Иногда ты помогаешь кому-то, а потом приходится за него отвечать.
Αυτοί γιατί έχουν lockpick? Πρώτη φορά στη ζωή μου έχω φτιάξει τόσο πολλά τέτοια crafting stations σε ένα μέρος. Όχι. Heal 0. Έχω 25 ceramic plates. Τώρα ρε φίλε, sorry, αλλά κάτι πρέπει να γίνει. Δεν έχει stealth με easy way. Сашко, я нашел твои ингредиенты. Круто, а то я уже решил, что потерял любимого подельника и соучастника. Ты что, шутить пытаешься? Ну пытайся дальше. Οπ, έχουμε κάτι που δεν πήραμε. Νομίζω ήταν τέλεια αυτή η περιοχή. Και στις άλλα με υγεία. Bye bye. Сашко, ты знаешь, чем динамит отличается от нитроглицерина? Так вот,
Я хочу, чтобы ты был стабильным, как динамит. И не был, как нитроглицерин, который тупо взрывается на ровном месте. Если хочешь приготовить омлет, придется бить яйца, я прав. Раз ты такой знаток яиц, мог бы помочь с готовкой. Не, это не по моей части. Лучше займусь своим делом, взрывать все к чертям. Έχει γίνει πουρέ στο μυαλό του. Και stable. Привет, Миша. Хотел у тебя спросить. Много лет. Ты всегда был сталкером? Не всегда. До этой жизни я другим. Я заинтригован. Ну, хочешь жить, умей вертеться. Я собирал и продал. Что опасного в сбу... А вот ни хрена-то ты и не знаешь, профессор. В Чернике радио. Я работал с одним. Он досматривал все грузовики, когда я его только... Вот только это была не бомба, а сраная черничка из Припяти. Боже. Они норму в 4-6 сразу, конечно, не убьют, но и здоровье не при... Любопытно. Канал в итоге. Ха! Нет, просто ребята, которые вывозили чернику, начали подсыпать туда ягоды. Вот так зараженная черника попала сначала. Какая ирония. В конце концов... Нет, ты бад. Хочешь поменяться? Только давай по... Хочешь поболтать немного? Да. Ну, вообще... Может, расскажешь о себе? Да. Мой дед перебрался туда из Украины, пока вся родня моя была прямолинейной, как ствол ружья. Видимо, не бывает. Да уж. Знаешь, что хуже, чем расти в семье... Расти в семье помешанного на контроле бати? Да уж, похоже, с тебя. Ну да. Только родне всегда... Но я не сдавался. Мы попали в засаду. Каждый день я мечтаю. Мне очень жаль, Оливер. Да это до сих пор. Все решили, что я погиб из... Да уж. Ничего. Перохос. Кальтерос эвер. Слушай. Ну я сразу. Отлично. То цель авто. Тогда начнем. Иди за мной. На мит шкотону. Малон. Чтобы устранить врага, нужно мужество. Чтобы сделать это тихо, талант. Первого у тебя, как я вижу, хватает. А вот со вторым большие проблемы. Сегодня мы будем учиться оглушать противника, не попавшись на глаза ему или его союзникам. Тут главное не только быть незаметным, но и немного разбираться в человеческой анатомии. Знать, сколько силы нужно. Подкрепим теорию практикой. Подкрадись ко мне и примени удушающий захват. Да. Начнем. Ладно, Игорь, достаточно. Отличный результат. Молодцом, солдат. Окей.
Что случилось, Игорь? Поменяемся, Оливер? Конечно. Привет, Игорь. Рад, что ты быстро освоил новые приемы. Главное, не останавливаться на достигнутом. Снаряжение. Перетряхивай. Я кое-что вспомнил. Что на этот раз? Предостерегно, сыр. Может быть, от... Ты о чем вообще? Озерск. 1957 злых. Помню я в атмосфере. Ты про это спокойная река. Деча. Да, это. Да. Он не, он приманит сыр. Так что будешь. Я учту. Могу я взглянуть на. Конечно. Чем могу помочь, профессор? Нам нужно подруг... Давай! Чем могу помочь, профессор? Нам нужно по-другому. Давай! Только бардак не... Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα ένα κόλπο. Πας εδώ και αυτοκτονείς. Δώσ' όπλα. Yes! Πας και σκοτώνεις τον εαυτό σου, υποτίθεται. Игорь, это еще не конец. Нельзя, чтобы все закончилось вот так. Иди. Умереть. Исчезнуть. Портал. Помоги. Умереть. Таракан попросил тебя сжечь его архив. Вместо этого ты решил поискать в нем... Давай передвинем фигуры космических шахмат, Игорь. Настанет время и тебе. Я ищу свою точку.
Εδώ είναι όλες οι παλιές μνήμες, υποτίθεται. Οκ. Πας και τα αλλάζεις. Αν και όταν φορτώσει. Καλά, τώρα που είδαμε τι γίνεται, νομίζω ότι αν δεν σου επηρεάζει το τι έγινε εδώ. Okay. Εδώ δεν μπορούμε να τρέξουμε κανένα. Not bad. Λοιπόν, τώρα σίγουρα πρέπει να φτιάξουμε σφαίρες. Χωρίς σφαίρες η δουλειά μας δεν γίνεται. Μπαταρία έχω γι' αυτό. Την ξόδεψα. Α, θα χρειαστούμε και μπαταρία γι' αυτό. Μια καινούρια χωρίς αργισμένο τζάμι. Not bad. Οκ.
Здравствуй, мышонок. Ходи на Грейт Горг. Пожалеешь, таракан. Почему мы все еще... Какой у нас план, Химени... Что на этот раз? Кое-кто прилетает в капа... Ну, те... И кто же тебе рассказал про эту большую шишку? У меня связи хватает, обычно я... Из этого... О, Харисто, я то фолю, на скала. Я тебе точно говорю, нужно проверить. Сходи сам... Ладно. Без проблем. Аме, а там вруме. Να σας αφήσω όμως πραγμάτια, γιατί έχω πολύ πράγμα. Ελπίζω τώρα αυτό εδώ το πράγμα να κάνει δουλίτσα. Ελπίζω. Πάμε, πάμε. Πάμε στο μεροκάμα, το κοπάτσι, Big Fish, θα πάω εγώ, ο Igor. Το Olivier προφανώς. Γιατί ρε ταρακάν μπρο μου. Προλαβαίνω όλο να μίσω. Αχ, σερί. С Михаилом все не так, как кажется. Во что он втягивает тебя в этот раз? Нар плавает в мутных и темных водах. Ты уверен, что сумеешь отличить крупную рыбу от кровожадной акулы? Я думаю, такси. Да, я хочу телефон. А, то вот телефон. Σε ψήξε κανένας τόση ώρα. Πάμε μία εδώ. Παίνει της γκομεδής είναι αυτό. Όχι πάλι ρε, έλα τώρα πάλι τίκλο θα κάνω ρε παιδί μου, αν είναι. Τι θα βγει τώρα αυτή τη φορά, να μας σκοτώσει. Надо было активистам заводить. Кто здесь?
Твои поиски подходят к концу. Кто знает, что Нар теперь с тобой сделает? Лучше тебе не знать, что они для тебя приготовили, любимый. Тебе нужно срочно выбираться отсюда. Думай, Игорь, думай. Думай, Игорь, думай, Игорь. Голова просто раскалывается. Где я? Нужно найти генератор порталов. С Михаилом все не так, как кажется. Во что он втягивает тебя в этот раз? Плавает в мутных и темных водах. Ты уверен, что сумеешь отличить крупную рыбу от кровожадной акулы? Έρχονται συνέχεια ειδοποιήσει από τι πυρκαγιέ. Διαβάζω λίγο τι γίνεται. Υπέροχα. Υπέροχα. Έλα, δεν τους σκοτώνει τώρα, πολύ προ. Ω, γαμάτο. Θα μπορούσα να σας σκοτώσω όλους, να είστε πολύ ευγνώμονες. Καλά, καλά, καλή νύχτα, γρήφρολ. Πολύ καλύτερο το stealth εδώ. Αλλά το ότι έπρεπε να φτάσει σε σημείο να κάνεις το practice για να μην τους σκοτώνεις, δηλαδή πραγματικά. Δεν είναι λίγο χαζό. Έχουμε ξαναπεράσει από εδώ. Βλέπετε τα camping settings που είχα. На Чернобыльской атомной электростанции в городе Припять. Уважаемые товарищи, городской совет народных депутатов
Уважаемые товарищи. Voilà. Πού είναι τα μανιτάρια, ήρθα, μην αγχώνεστε. Μάσκα. Πω, πάλι εδώ. Με συγχωρείτε λίγο, δεν είναι παιδιά. Έλα, αδερφέ. Με συγχωρείτε, αλλά προσπαθούμε να σώσουμε τη χθεσινή καταστροφή που έχασα τα πάντα όλα. Βασικά, ας μην τους σκοτώσω. Να φύγω καλύτερα, λέω εγώ. Γιατί εχθές η καταστροφή μπορεί ήταν μεγάλη. 4 τέρα πήγαν υπερπίστος και πατρίδος. Я на месте. Только что-то не вижу тут отличного обзора. Где вышка? Или хотя бы холм? Ага, ну да. Но тебе не нужна вышка. Там контрольный модуль рядом. Найди его и включи. Γαμάτο! Αυτό έχει ωραία έφε. Нашел. Что это за штука? Михаил, ты чего-то не договариваешь? Τι να σε πήρα όλος αέρας σου εδώ. Большая шишка. Скоро будет пролетать на вертолете. Тебе нужно только запустить систему ПВО. Она автоматическая, дальше сама разберется. Крутяк, скажи! Это еще советская технология. Вообще, случайно нашел. И не говори, что ты не в восторге от моего плана. Что? Ты хочешь, чтобы я сбил вертолет? Ты, блин, головой ударился? Au contraire, mon frère! Mon frère! Это рациональный подход. Надо рубить головы этой гидре. Одну за другой. Это безумие, Игорь.
ты понятия не имеешь, кто на борту. Я в курсе, что мы хотим прищучить нар. Но сбивать неопознанные цели – это военное преступление. Это, блин, полный идиотизм. Я не собираюсь. Может, там женщины и дети? Давай-ка соберись, дружище. Все, кто здесь, все, каждый из них заслуживает... Понятия не имею, о чем ты. Что? Все кончено, Михаил. Не смог ты выстрелить, да? Так я и знал. Пошлешь говнюка на дело, и он... обделается! Просто смирись и живи дальше. Так, как ты хотел, здесь поступать не принято. Ты мне типа будешь рассказывать, как здесь принято? Эти ублюдки убили моих лучших друзей. Они мне электроды цепляли на сошки. Успокойся, Миша. Я не... Не собираюсь я успокаиваться! Ты думаешь, ты особенный какой-то? Самый, сука, умный? Ты просто... Пероха. Το, αυτό το πράγμα δεν μπορεί να ευχαριστήσει κανέναν. Ξέρεις ποιο είναι το θέμα, ότι πάντα υπάρχουν αντικρώμενα συμφέροντα σε όλο αυτό. Δηλαδή έναν θα ευχαριστήσεις, 15 θα δυσαρεστήσεις. Αυτό είναι το πρόβλημα. Это что вообще было? У меня нет времени на сопляков и трусов вроде... Знаю. Мы часто расходимся во мнениях, но... Да уж, твоя правда. И лучше быть... Ахил. Жаль таки. Окей. Хамулес. Как поживаешь, профессор? Неплохо. Я все думал, он бы отлично. Вы оба были в уличной бане. Ага. Понятно. Я вижу, что постоянно... На полицию. Ха.
Ну и мы с Русланом на адрене. Русланом, ну разумеется. Это как? Ага. Возможно. Привет, Сашко. Как жить наукой, чё? Отлично. Я готов учиться. Да наш шотган, Афон. Привет, партнер! Сегодня я научу тебя обращаться с дробовиком. Этот малыш может задать жару и сбить с ног даже самого крепкого противника. Но я думаю, ты это и без меня знаешь. Ты ж боевики смотрел. Особой меткости эта штука не требует, что уже плюс. Разброс у дробовика серьезный. Так что очки можешь оставить дома. Теперь к делу. Стреляй, когда будешь готов. Отличный результат, Игорь. Если с твоей невестой в итоге не выгорит, ты всегда можешь связать жизнь с криминалом. Заслуженному профессору вроде тебя может понравиться пуститься во все тяжкие. Думаю, на сегодня достаточно. Дальше дело за практикой и старанием. Знаешь, в твоем возрасте от таких тренировок можно и надорваться. Но ты вообще все по красоте сделал. Можешь собой гордиться. Allora, allora. Как дела, профессор? Ладно. Давай снаряжение перетряхнем. Перетряхивай, сколько... Άχρηστο ήταν αυτά τα υλικά. Δεν μπορώ να πω ότι με βοήθησε και πάρα πολύ. Ωραία. Από lockpick. Έχω πέντε υπέρ αρκετά. Как это работает, мышь? Что она делает? Это... Ариа... Что-то типа... Ты меня удивлю. Не знаю. В целом ты все предметы ионизируешь и при этом предостаточно. То есть... умный... Может... На такой риск я готов пойти. Не будь так уверен.
Здорово, Игорь. Привет, Оля. У нас есть свет? Чего? Да достали эти консервы. Не помню, когда в последний раз ела что-то. Ясно. Я сообщу, если вдруг найду суп из моллюсков или икру. Может... Ой, не умничай, а. Я прекрасно знаю, что в зоне можно достать, а что нет. Как насчет устроить рыбное... Рыбное хозяйство? Ага. Нам не помеш... Забавно, что ты вспомнил. Когда я только устроился на Чернобыльскую АЭС, ребята рассказывали, что КГБ... Правда? И большая рыба вырастала? Огромная. И сразу приправлена была. Стронцием 90. Я бы даже сейчас не рискнул выращивать рыбу в Припяти. Видимо, придется обойтись консервами. Да. Причем... Привет. Привет. Думаю, я... Они ведь никогда не писали столь... Думаю... Интересно, думаешь... Понятия не... Энфорд... Да... Давай пока сосредоточь. Согласен. Понял. Като. Yes, please. Михаил. Есть разговор, босс. Наша сделка меня больше не устраивает. Забирай свое барахло и вали с моего склада. Ты не выспался, что ли? Или опять на... Слушай, а ты не охренел ли? Слышишь меня? Ты не можешь делать все, что тебе... Михаил, пожалуйста, успокойся и расскажи, что случилось. Ты же знаешь, мы можем обсудить все. Ишь, ты что придумал? Семейная мать и терапия? Нет! Нет! У тебя был шанс! А я скажу, что хотел. Я очень рассчитывал, что ты сможешь. Я слишком долго терпел твои косяки. Какое отношение? Твое упрямство, высокомерие. Ты! И не собирал... Так не пойдет. Я аренду оплатил авансом, так что я остаюсь... Что? Здесь все мое. Я сам все построил. С друзьями! Ты слышишь? Единственное, я всю зону, землю, и мне плевать, если при этом подохнет твоя 60-летняя. Мне насрать на тебя! Пусть это зеленая хрень! Миша, успокойся. Подумай о том, сколько мы уже сделали. Несмотря на наши разногласия, мы неплохая команда. Нам нужно поддерживать друг друга и решать проблемы вместе. Господи, да твою же мать! Мы не команда! Команда у меня была! Иди! В жопу, Хименюк! В этом, сука, не сомневайся! Са... Ωραία, φίλε, σπαστικός άνθρωπος, πραγματικά. Игорь,
это еще не конец. Нельзя, чтобы все закончилось вот так. Иди. Ты не пьешь. Умереть. Исчезнуть. Портал. Помоги умереть. Игорь. Θα έρθουμε να κάσει να ψάξω να βρω ποιος κρίσταλος ήτανε. Πραγματικά θα με κάνει να το κάνω αυτό. Α, θα τους το κάνω, δεν κάνω, γιατί, γιόλου, πάμε. Δεν θέλω να τον χάσω, όπως είπε. С Михаилом всё не так, как кажется. Во что он втягивает тебя в этот раз? Нар плавает в мутных и темных водах. Ты уверен, что сумеешь отличить крупную рыбу от кровожадной акулы? Неблагоприятная радиационная обстановка. Внимание, внимание! Сообщает, что в связи с аварией обзора. Где вышка? Или хотя бы холм? Ага, ну да. Но тебе не нужна вышка. Там контрольный модуль рядом. Найди его и включи. А, то рикшу, да, мне это ёлло. Памме. Нашел. Что это за штука? Круто. Это я в курсе, что мы хотим прищучить на... Столько про такой удар выведет на... Смотрись, дружище!
тебя отсюда вытаскивать. Нет, уходи. Поисковый отряд будет здесь с минуты на минуту. Они... они убьют тебя. Σκληρός. Ты! Ты, блин, меня обманул! Удают! Вы посмотрите на него! Строит из себя обиженного! Мы такое дельце провернули! Вдвоем! Зачем ты хотел убить Семенова? А я и не хотел! Я думал, там будет Козлов! Это он у меня номер один в списке! Откуда ты узнал про эту систему ПВО? Тут раньше был секретный объект! Им же нужно было как-то... разбираться. Так, карты на стол. Чем тебе нар насолила? За что ты так их ненавидишь? Козлов и его люди камня на камне здесь не оставили. Они схватили нас, пытали, застрелили моих друзей в лоб. Ну что? Что дальше? Знаю. Мы часто расходимся в... Да уж, твоя правда. Σκληρούλιες. Τελικά ίσως να έκανα καλή επιλογή. Δεν ξέρω, μάλλον δεν πρέπει να συμβεί αυτό. Με συγχωρείτε λίγο. Έλα ρε κουμπάρε. Мир обыдет, так мы заслужили приход века крысы. Я не филолог. Посмотрим. Игорь. Ты как, Оля? Ты все время говоришь об этом в зоне, повсюду скрытнее. Нар. Я пришел. Я восхищаюсь твоим. Почему? Слишком многое поставлят. Что, если их планы выходят... Мне кажется... Но это не значит, что я не права. До этого не... Надеюсь, что так, Игорь. Привет, Игорь. Привет. Исследователь, мы жили в... Помню, я сам такой. Ага. Ученые, кажется, поговаривали... Что? Когда бы... Это... Я все дно это... Мне... Привет, Сашко. Какой? Отлично.
научу тебя обращаться с дробовиком. Этот малыш может задать жару и сбить с ног даже самого крепкого противника. Но я думаю, ты это и без меня знаешь. Ты ж боевик особой ми... Разбросу теперь к делу. Игорь, если с твоей невестой в итоге не выгорит, ты всегда можешь связать жизнь с криминалом. Заслуженному профессору вроде тебя может понравиться пуститься во все тяжкие. Думаю, на сегодня достаточно. Дальше дело за практикой и старанием. Давай снаряжение... Перетрясь! Рад, что ты в хорошей форме. Дольше проживешь. Давай снаряжение перед... Перетряк! Эй, старина! Я ведь... Как ты знаешь... Ты упоминал брат... Да, Руслана. Мы росли вместе в Москве. Вы были вроде как... Это назыв... И... Он пос... Мы... То, что он бил вашу мать, ужасно. Но он все-таки твой отец. Нужно было... Я не из тех, кто прощал... Ладно. И чего? Руслан сделал кое-что, чего делать не следовало. А после я его несколько месяцев выследил. Охренеть. А это сейчас не важно. А мне охренеть как на... Обыщи мобильный команд. Там есть офицер, и пока будь... Конечно. Я знал, что могу положить. На всякий случай оставайся на свете. Договорились. Ладно, Игорь. Что...
Ты кое-что обещал своему другу. Придется выполнять. Сашко похож на гранату без чеки. Одно неловкое движение и взрыв. Будь осторожен. Я возле поста. Я могу рискнуть. У тебя железные яйца, этого нет. Используй полевую радиостанцию. Полагаю, ладно. Я смотрю, жизнь на московских улицах учит. Я возле радиостанции. Отлично! Это синяя птица. Какая нахрен синяя птица? Это... Мне конец! Я умираю! Любопытно. Я видел немало умирающих людей. Теперь шевелись. Если они вернутся и обнаружат тебя, мало тебе не покажется. Вижу два фургона.
Один груженый, кажется, взрывчаткой. Странно. Подберись поближе и проверь. Осторожно. Форма у меня. Отлично. Теперь посмотрим, получится ли узнать что-то про Руслана. Носорог командному пункту. Носорог командному пункту. Так, они выявили солдата, который записался под ненастоящим именем. Узнали, что он Руслан. Боже мой, Сашко. Мне так жаль. Они... Думаю... Значит, он мертв. Что ж... Да чего ты зациклился на каких-то вопросах? Ну да. Только это двойное убийство. Это наши родители. То есть ты утверждаешь, что Руслан убил... Я понятия не имею, что там произошло. Хотел... Да ладно тебе. Ты знаешь брата. Вы вместе спасли мать от ублюдочного папаши, который ее избивал. Ты всерьез думаешь, что он мог бы ее убить? Не намеренно. Нет, конечно. Но может, это был не... Знаю. Ты не получил, чего хотел.
Доверяю своим воспоминаниям. Никуда ты нахрен не возвращаешься! Хер знает, убивал он кого-то или нет, но Руслан... Чего? Тебе бы успокоиться для нас... Я не хочу успокаиваться! Заминируй там все и пусть эти... Я в деле. Мы... Я ценю, теперь устанавливай сичи, ты дождись, под... Детонатор у меня. Прячься и жди, пока эти уроды вернутся. Я их вижу. Действуй, как будешь готов. Но не вздумай колебаться. А это еще кто? Какой-то забулдыга идет к посту. Это что, друг Михаила? Взрывай все, пока он не подошел ближе. Давай! Что? Сурил, что ли? Этого старого пердуна не... Что происходит с людьми, которые меня подводят? Я больше не веду с ними дел, это как минимум. Я тебе помог. Я обещал найти твоего брата, а не валить каждого. На кого? Если прижмешь любой... У нас был договор. Ты его не выполнил. Почему? Мне жаль. Но так нельзя. Я не убийца. А ты решил, что все вокруг тебя вращается? Слизняк. Как меня только не называли. Вором, бандитом, головорезом.
Но своих людей я никогда не подводил. Такого не бывало. Они близко. Ты про крыс? Думаешь, они... Но чего-то не хватает. Он исчез? Он не исчезает навсегда. Что? Словно ветер. Что ты... Пока крысиный король рядом, все мы... Разумеется, наш старый друг крысиный король. Игорь, нам нужно поговорить. Конечно, Валя. Мы с моими людьми уже давно сражаемся со скрытнями. Это жуткие твари, но даже им не выдержать пары автоматных очков. Я сама нескольких убила, но никогда не задумывалась, откуда. Ничего Может, хоть теории какие-то есть? Что им нужно? Почему они... Я не думаю, что им что-то прямо нужно. Хотя что-то ими кажется управ... Что-то... Может, чернобылит? Эти существа... Так. Выходит, чернобылит не просто кристалл. Это только теория. На самом... У вас, ученых, всегда все. Пока мы слишком мало о них знаем... Чем могу помочь, профессор? Привет, Ольга. С радостью. Только прямо сейчас я не могу. Привет. Привет. Думаю, о них ведь никогда не писали. Думаю, американцы... Интересно. Думаешь, что... Понятия не имею. Хэнфорд, Уинс... Да. Давай пока сосредоточимся на... Согласен. Тебе. Ты слышал о Насе на острове Каннибал? Может, и слышал, но... Но в школе про это не рассказывают, верно? Я бы тоже ничего не знал, если бы не услышал об этом. Мне не особо интересно было. Но его ж не заткнуть. Так что я согласен. Ну и он рассказал мне об этих бедолагах. Как их согнали и отправили на остров, все думали, что их везут в ГУЛАГ. Но на самом деле, там ничего не было. Просто... Ужас. А черт её знает. Таракан сказал, им ничего не давали. Ни инструментов, ни тем более техники. Только и они ели сырую муку, потому что не знали, как развести огонь. Туда привезли в основном горожан. Они никогда не жили в диких условиях, ничего не умели. А за что их туда отправили? А за то, что у них при себе не оказалось документов во время ареста. Только и всего. Разумеется, среди них были и преступники, готовые на все ради выживания. Они знали единственный закон выживания. Либо таракан упоминал о девушке, привязанной к дереву. Этот случай упомянут в официальных документах. Ее убили и съели обезумевшие от голода заключенные. В общем, старик таракан был очень расстроен этой историей. Ну вот, Шакир, я, может, и не такой ученый, как ты, профессор, но в чел... Неважно, кто ты и откуда. В конечном счете важно лишь то,
кто... Да уж. Очень жизнеутверждающе. Поражен твоим оптимизмом, Сашко. Эй, салага! Тут слух прошел! А? Я так понял, ты собрался мне помочь? Маскировка! Тебе она понадобится! Не пойми меня неправильно! Я знаю, где наш милый дедушка-таракан заныкал. Ты ее первым делом раздобудь. Иди в дом. Возле пункта только смотри, там ловушки. А, еще. Столько лет в зоне, и все, чем таракан может похвастаться, это два комплекта офицерской формы? Будь осторожен, Игорь. Не угоди в пасть крысам.